Меня зовут Самойленко Андрей Евгеньевич, я директор детского центра «Паруса надежды» в городе Славянске. Мы получили благотворительную помощь в кровати. Вот. Хоть хотим поблагодарить вас за оказанную помощь, всех людей, которые собирали средства для того, чтобы это было возможно, также Украинскую биржу благотворительности, фонд социального партнерства фирму, которая это делала, частное предприятие венгер, особенно его директора, Венгера Олега Николаевича. Вот. Сейчас мы находимся в нашем складе, мы здесь собрали эту кровать, чтобы все могли видеть, что помощь дошла по назначению. К сожалению, мы сейчас еще не можем установить их в комнаты, в которых будут жить дети, поскольку эти комнаты еще ремонтируются. Там будет, идет, будет сейчас происходить поклейка обоев, покраска полов. После этого мы все соберем и выставим эти все фотографии на Фейсбуке на нашем на нашей страничке. И вы там это сможете увидеть. Еще раз хочу сердечно поблагодарить всех, потому что без вашей помощи ничего этого бы не могло произойти. Большое вам спасибо, Господь пусть вас благословит.